Здорово, парни. Купила новый движок на него. Вот, с 4. Сейчас у меня всю неделю стоял, не заводился. Сейчас попробуем завести. Чехол сниму. Так, вот, извиняемся за прервание. Просто тайм закончилась. Он совершенно холодный. Вот. Коллектор вообще он холодный. Также вот температуру могу показать. Тумблер сгорел. Соединим провода. Вот. Температура, вот видите, она вообще тоже на нуле. Вот, вынимаю обогатитель на всю. Несколько раз газом. И будем пробовать заводить. Видите, завелся, там прогреется. Вот, поедем, погоняем на нем по буграм.